Привет! Сегодня наш герой – смесь эфирных масел Бриз. Это палочка-выручалочка в сезон гриппа и ОРВИ. В составе лавр, перечная мята, эвкалипт, чайное дерево, лимон, кардамон, камфорное дерево и ревенсара. Это респираторная смесь эфирных масел от компании доTERRA. Она защищает от негативного воздействия окружающей среды, поддерживает иммунитет и облегчает дыхание при заложенности носа. Входящие в состав чайное дерево, лимон и кардамон обеспечивают противомикробную защиту. Благодаря эфирным маслам перечной мяты, эвкалипта и ревенсары уменьшаются отеки слизистой носа и обеспечивается свободное носовое дыхание. И ночью вы будете спать спокойно, без вечных пробуждений и надоедливого храпа. Также эта смесь облегчает дыхание во время физической нагрузки и позволяет в прямом смысле слова дышать полной грудью. И вот мой топ использования смеси эфирных масел Бриз.